Никаких проблем. Только заскрипело стекло. Логан 2. Скрипит стекло. Так, помажем салазки солидолом. А то старый высох уже. Скрип пропал. Спасибо за внимание. Да, и надо быстрее собирать. Идет туча. Еще одна фишка. Уже многие знают. Каждое утро хотя бы протирать дворники. И вот это место долго протянут. Вот так.